Всем привет, дорогие друзья! Сегодня, как всегда, тут я и Рома. Сегодня, и опять же повторяюсь, я не буду говорить все в принципе, откуда вас могут выключить. Смотрите прошлые ролики. И будущие тоже. Хотя о будущих говорить не буду, вам придется смотреть наши старые ролики. В общем, смотрите, сегодня я расскажу вам, как добыть вещь, без которой невозможно прожить и полсекунды, на которой можно сварить еду, на которой можно сделать хоть что, хоть поссать туда. В принципе, у вас тогда не будет этой вещи. Сегодня я расскажу вам, как добыть огонь. Поехали! Сейчас я буду разжигать костер без всего, ну точнее без спичек, без зажигалки, без всего прочего. Смотрите, для этого нам нужны лишь подручные средства. В этом случае мои подручные средства это снег и снег. Начинаем. Вы готовы? Фух. Так.